Привет, ты, Делина. Наконец-то я с тобой увиделась. Скажи, пожалуйста, как ты придумала этот канал? Мне помогла вдохновить подружка Антина. Она мне сказала, что это очень приятно, когда твое видео и саму тебя видно по всему городу. <свечная> Вам вообще сколько лет? Мне 13. Вау. Как вы провели этот 2015 год? Так быстро, но незаметно прошло. Мне очень нравится этот праздник. Когда, например, стучит уже 12, такое, враж... такое вражение, такое что ось-ось, сейчас І це так і прийшло. Почалися салюти, всякі весілля, всі почали сміятися. Uh, у вас якщо не секрет, є парень? Ні, не був. А uh, ви можете більше розказати про нього? Так, він учиться коло моєї школи, йому 13 років, та живе неподалік від мого общежиття. Ми з ним дружимо і ходимо завжди вдвох. Як ви зустріли цей Новий рік, 2016 рік? Я зустріла цей новорічне свято своїм е, ба своїм батьком та з подружкою дуже чудово. Мені сподобалося, що Коли наступає ось ось цей новий рік, я получу вражение сдувание та радость. Если не секрет, вы вообще танцевали своей подружкой. Можете открыть нам тайну, кто же она на самом деле? Моя подружка это Антина. Ммм. И вы... как вы в клубе зажигали дома? На квартире. Ну как это все при... произошло? Честно говоря, моя подружка Антина. Ой. Моя подружка Антина предложила такую пропозицию. Она включила музыку на колонках. Мы выключили света, включили лампочку разноцветную. И там разноцветные... Фейерверки. Мы, мы включили на всю музыку и начали танцевать. Классно. А кто такая Антина? Антина это самая лучшая моя как бы подружка. Она самая знаменитая девочка, честно говоря. Мне очень приятно с ней снимать видео как вы понимаете, и если мы с ней снимаем видео, мы получаем вдвоем удовольствие. А вот э, телезрители видели, как э, ты снимала видео. Ты э, впервые волновалась? Да, конечно, так, такое волнение выскальзывает с тебя в сердце, стучит так громко, и ты прям не знаешь, что уже сказать. Ты первый раз снимаешь, такое... Выражение, что ты запутался в чем-то. Тебе нужна помощь. А как вы снимали? Вы вообще смеялись? Было такое дурачество всякое, или вы так серьезно снимали видео на порно, так там, ах, казалось, Антина, что ты делаешь? Давай снимай хорошо, так ну как это все происходит? Нет, честно, мы смеялись, потому что это было очень смешно, когда мы первый раз начали снимать видео. Боже, такая смехота была. Мы не могли остановиться. Мы уже заново потом присняли. Было очень хорошее, классное видео. Оно мне очень понравилось. И думаю, Если всем тоже. Если не секрет, это твоя сестра или самая-самая лучшая подружка? Самая-самая лучшая подружка. А честно, телезрители мне писали на мой канал, что это твоя сестра. Как Не, ни странно. Нет, она просто на меня немножко похожа. Ну, в чатах действительно это было сказано. Ладненько, проехали. Вы вместе проживаете, живете как? Да, вот. мы проживаем вместе, в одной комнате. Ясненько. Ну что ж, спасибо за интервью, Делина. До новых встреч. Спасибо за комментарии. До свидания.